Всем привет, дорогие мои девушки, дорогие ребята, дорогие друзья, подписчики моего канала Таро «Мне это нравится, любовь». И как всегда с большой радостью приветствую вас всех на моем канале в новом 2022 году. Вот, и давайте будем смотреть бумеранги, потому что бумеранги никто не отменял. Новый год это для нас, а для врагов, конечно же, бумеранги. Потому что получают за свое зло, которое много-много-много лет творили, в кавычках, за вашей спиной. Бумеранги врагам, да, Новый год, а враги получают бумеранги, потому что высшего суда никто не отменял, и бумерангов тоже никто не отменял. Все по высшему суду, по высшей справедливости. Стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. Вот такая информация для вас. Кому это интересно, кому это актуально, располагайтесь поудобнее и будем сейчас смотреть, какие же бумеранги летят вашим врагам после ваших чисток. Первый вариант – коричневый камушек. Второй вариант – белый камень. И третий вариант – желтый камушек. Первый, второй, третий вариант. Вы сейчас настраиваетесь интуитивно и выбираете или камни, или карты. Включайте свою прекрасную интуицию. Вы все у меня хорошие интуиты. Информацию вы принимаете правильно в потоке. Мне очень нравится, что вы со мной на одной волне, потому что считываете информацию очень правильно. Стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. Да, девочки, бумеранги летят. Мне был знак, информацию я получила, знаки были, что враги получают бумеранги. Потому что бумерангов никто не отменял. Новый год это для вас, а для врагов идет наказание от высших сил, по высшему суду, по высшей справедливости. Потому что воровали ваше солнышко не по справедливости, воровали ваши деньги, вашу удачу, здоровье, магии, стяги, воровство, коперы, крадники, подклады, переклады болезней. За все нужно отвечать, за все нужно отвечать. Первый вариант – коричневый камень. Стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. Так, второй вариант – белый камень, стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. И третий вариант – желтый камушек, стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. Так, выбираем, дорогие мои девушки, дорогие ребята. Кто не успевает видео, можно остановить. И в спокойном состоянии выбираем, потом дальше смотрим, включаем и смотрим. Первый, второй, третий вариант. Стучит, гремит, бумеранг к врагу летит. Кто не успевает видео, можно остановить, а мы давайте будем смотреть. Я пока убираю третий, второй вариант. Первый вариант – коричневый камень. Стучит, гремит, к врагу бумеранг летит. Ой, девочки, здесь прижала вашего врага, ой, прижала, ой, прижала. Здесь враг, который копировал вашу жизнь. Здесь были коперы, были стяги, было воздействие на вашу внешность. У кого-то это мужчина, у кого-то это женщина проиграется. Вот. Это враги, которые создавали вам такие, знаете, сложные ситуации в жизни, да, что вы просто уже не видели выхода просто не видели, шансов не видели. Здесь были и оморочки на вас, здесь были и коперы, стяги, воровство, крадники, унижение, оскорбление. Вот. Здесь идет мне информация, что это у кого-то проиграется ваш бывший муж, а у кого-то проиграется начальник, работа. Работа, на работе, воровал ваши шансы, у кого-то подсиживал вас, постоянное унижение, оскорбления, оморочки, понимаете, здесь
У кого-то идет мне информация на два потока. У кого-то это бывший партнер, бывшая партнерша, а у кого-то это начальник или начальница на работе. Может быть, даже проиграется у кого-то восточной внешности. Или начальник, или начальница, или бывшие партнеры у вас восточной внешности. Это люди, которые разрушали вашу жизнь, если их можно таковыми назвать, людьми, да. Потому что здесь было магическое воздействие, здесь были и опои, здесь были и окормы, и кормили, и поили. И вот мне идет информация восток, восток. Где-то живет ваш враг, или он оттуда, да, восточная внешность. Вот идет такая мне информация, восточная внешность. Да, здесь была любовь, здесь были отношения у вас, но вы расстались. Здесь были отношения. Здесь точка, поставлена точка на этих отношениях. У кого-то отношения любовь, у кого-то работа. Даже проиграется у кого-то, что это бывший ваш начальник или начальница, где вы работали. Потому что вы вышли как победитель, вы все магические воздействия сняли. Сейчас у вашего врага большие проблемы с головой, здесь болезнь, здесь какое-то серьезное заболевание, именно вот голова, головные боли, может быть, там инсульты, может быть, там с сосудами какие-то большие проблемы. Здесь сейчас у вашего врага большие проблемы со здоровьем. Это бумеранг вашему врагу за то зло, которое причиняли вам и магическим воздействием, и унижение, и оскорбление. Здесь и стяги, и коперы, здесь и подпитка была вашей энергией, прям присоска, мне хочется сказать, прям тянули с вас все жизненные соки, вытягивали. Вот, поэтому, девочки, здесь ваш враг сейчас болеет, здесь серьезное заболевание, здесь голова. Вот те оморочки, которые лепили на вас, прилетело все вашему врагу. Все магические воздействия, все оморочки, потому что ваш враг сейчас болеет. Здесь высший суд, ребят. Ваш враг под высшим судом. И болезнь, и здесь болезнь – это наказание от высших сил. За все злодеяния, которые творились за вашей спиной, за те злодеяния, которые были в вашей жизни в прошлом, это прошлое, потому что я вижу, что стоит точка. Кто-то из вас поставил точку. Здесь выход уже, выход, понимаете, вы вышли, вы использовали какие-то свои шансы и вышли из этих отношений. Идет мне информация порабощения. Вот вы были как в рабстве каком-то. Это касается сейчас и отношений, и любви, и семьи, где вы были, да, и работа, какое-то порабощение, унижение, оскорбление постоянные. Но идет мне информация, что вот Восток, ребят, ваш партнер бывший или ваш начальник – это восточная кровь. Потому что он где-то с тех мест, где вот тепло, вода, восток, восток. Ну, страшный человек, что я вам скажу? Страшный человек, страшный человек. Человек долгое время был в маске, притворялся, что он хороший, что он любящий, что он заботливый. Это касается сейчас и отношений, это касается, да, вы уехали, даже скажу больше, вы просто сбежали. Даже проиграется у кого-то, что сбежали с маленьким ребеночком на руках. Здесь какое-то было порабощение, потому что обещал золотые горы, а на самом деле было одно разрушение, унижение, оскорбление, моральное уничтожение, физическое уничтожение. Даже проиграется у кого-то, что избиение было вас. Избиение, девочки. Мне сейчас немножко показывают информацию о вашей жизни, да, что обещал золотые горы, а на самом деле просто вас разрушил. Вас уничтожил как императрицу, как женщину. Уничтожил.
Вы сбежали, идет такая мне информация, что сбежали как будто бы ночью с ребенком на руках. Вот такая информация, ребят. Это информация для тех, у кого есть маленький ребенок, и вы сбежали от своего бывшего партнера восточной внешности ночью. Вот. У кого там начальник, да, то тоже вы сбежали, даже могли уехать и какие-то деньги там даже не взять, там какую-то оплату работы, потому что здесь какое-то было порабощение. У вашего врага сегодня дороги все закрыты. Все магические воздействия вернулись обратно. Бумеранг здесь прилетел, потому что у вашего врага уже сейчас, сегодня, здесь и сейчас серьезные проблемы с головой, какое-то серьезное заболевание. Это наказание от высших сил по высшему суду, по высшей справедливости, девочки. Здесь дороги закрыты, и ваш враг сейчас болеет. Там какие-то проблемы с головой. Да, вашему врагу очень тяжело. Понятно, девочки. Проблемы с головой, потому что ваш враг спивается. У кого-то здесь враг королева Пентаклей, король Пентаклей. Это ваши бывшие партнеры, у кого-то начальники, ваши бывшие какие-то руководители. Они сейчас спиваются, поэтому проблемы с головой. Мне вот пошла информация, что большие проблемы с головой, сильные головные боли, потому что здесь алкогольная зависимость. Ваш враг сейчас спивается, алкоголизм. Проблемы с головой, мигрени могут быть, сильные головные боли. Вот. Здесь какие-то проблемы с сосудами, потому что кровь. Да, они молятся, конечно же, высшим силам, но здесь колесо крутанулось в обратную сторону. Ваш враг одинокий, несчастный, магические способности у вашего врага закрыты и какие-то проблемы с внешностью. Здесь алкоголизм, девочки, здесь алкоголизм. Вот поэтому пошли проблемы с головой. А у кого-то болезнь, здесь болезнь, а алкоголизм это тоже болезнь, да? Вот, и здесь у кого-то сильные головные боли, что-то с сосудами. Там может быть даже проиграться, что инсульт, потому что человек пьет, и там может быть даже инсульт, и он просто будет лежать. Одинокий и никому не нужный. Высший суд, ребят, здесь высший суд. По первому варианту бумеранг прилетел, все по высшему суду, по высшей справедливости. Здесь ваш враг болеет, болезнь. Магия вернулась обратно. Все магические воздействия, которые лепились на вас, магические способности у врага перекрыты. Вот, здесь полностью все закрыто. Финансовый канал закрыт, любовь, отношения, семья закрыты. Ваш враг в одиночестве, и он останется в одиночестве до конца дней вашего врага. Потому что там уже семьи, отношений не будет. Алкоголизм и болезни с головой. Там какие-то болезни с головой. Вот мне идет информация, что кровь, сосуды. Здесь показывает опять мне, что высший суд. Высший суд. Болезнь – это высший суд. Болезнь – это высший суд. За разрушенную семью, за разрушенную жизнь. У кого-то даже проиграется, что двое деток у вас от этого брака, вот от этого восточного мужчины двое детей. За разрушенную семью, за разрушенную любовь, за все унижения, оскорбления, за все... Даже такая идет мне сейчас информация, что вы могли находиться с этим человеком в отношениях, а он вам изменял и гулял. Тратил деньги не на вас, не на ваших детей, а на своих там каких-то шлюшек. Вот так вот. Жадный человек. Вот восточной внешности. Ребят, если это вас не касается, эта информация, значит не для вас. Но здесь информация идет о том, что здесь восточной внешности или мужчина, или женщина. Восточная внешность. Бумеранг болезнь, там проблемы с головой. Голова.
алкоголизм, измененное сознание, и там что-то с головой случится. Там вплоть до того, что человек просто будет лежать. Инсульт или инфаркт. Потому что кровь, сосуды, кровь, сосуды. Или тромб оторвется. Там что-то с головой произойдет. Вот такой бумеранг по первому варианту. А вы у меня звездочка, все у вас будет хорошо. Будет у вас и любовь, и будет у вас и счастье. И все по высшему суду, по высшей справедливости. Поэтому вы не переживайте. У вас любовь будет, счастье будет. Вы будете процветать, цвести, как роза, понимаете. Все у вас будет прекрасно. А враг получает по заслугам, по высшему суду, по высшей справедливости. Бумеранг там болезнь, болезнь и алкоголизм. Зависимость, зависимость. Там человек катится уже по наклонной в преисподнюю. Вот такая информация по первому варианту. Кто загадал коричневый камень. Стучит, гремит бумеранг врагу, уже здесь прилетел. По первому варианту. Благодарю первый вариант. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Второй вариант – белый камушек. Стучит, гремит. Так, девочки, что это у нас здесь такое? Так, идет сейчас информация. Вот так вот карты, да? Информация закрыта. По второму варианту информация закрыта. Но идет вкратце, идет информация, что ваш враг уже получил бумеранг. У вашего врага проблемы сейчас со здоровьем. Почему-то идет мне информация, что это женщина, которая разрушала вашу любовь, деньги. Здесь были крадники на финансовом канале. Было воздействие на ваше здоровье. Кто-то мог резко располнеть, какие-то проблемы со здоровьем. Здесь была магия на вашу внешность, красоту, на ваше здоровье, стяги были вашей красоты, внешности. Вот, вас здесь порча, была сильная порча. Ваш враг уже получил бумеранг. Здесь вашего врага обнулили. Идет такая информация, что у вашего врага все обнулено. Ваш враг находится сейчас в трансформации, в жесточайшей трансформации, вплоть до того, что там какое-то сумасшествие, девочки. Потому что вышла карта заговоренная, все уже закрыто. Вот все, что нам сейчас показывают высшие силы, да, что здесь женщина враг, который на вас магичила. После ваших чисток бумеранги прилетели ей обратно, у нее обнуление жизни. Она сейчас находится в состоянии сумасшествия. Вот идет такая мне информация, что в состоянии сумасшествия. А ну, сейчас возьму вторую колоду, ну подождите. Потому что здесь, ой-ой-ой-ой, вплоть до сумасшествия, вот честно. Человек здесь и сам не ожидал, что его так бумеранг по башке стукнет, понимаете? Зло творила. Думала, что это все безнаказанно, что сойдет ей с ручек, понимаете? А тут бумеранг прилетел, все ей обнулили, и она сейчас с ума сходит. Она сейчас молится высшим силам, а ее высшие силы не слышат. Какой здесь бумеранг? Ну вот бумеранги. Бумеранги прилетели, девочки. И здесь бумеранг прилетел не один, хочу я вам сказать. Так, финансы здесь, финансовый канал закрыт. Вышел здесь король жезлов. Может быть такая ситуация, что стоит под непроглядом. Здесь мужчина, король жезлов, который получил бумеранги, у которого закрыты все дороги, обнуление жизни, финансовый канал закрыт за неправильное поведение. Да, вот и женщина вышла, да, девочки, здесь у вас два врага, король жезлов, королева жезлов проиграется и королева пентаклей, король пентаклей, который на вас магичили. Вы все отзеркалили. Все магические воздействия, которые были на вас, вы все отзеркалили. Поэтому вашего врага, поэтому уже информация и закрыта, да, ваш враг сейчас находится в трансформации, жесточайшей трансформации, и там вплоть до сумасшествия.
тоже измененное состояние. Ну, понятно, потому что у дьявола сидит уже в клетке. Вот поэтому, да, сумасшествие. Ваш враг уже сидит у дьявола в клетке. Вот такой бумеранг. Вот такой бумеранг, потому что пошла мне информация, что человек просто уже сходит с ума. Сходит с ума, потому что у дьявола в клетке. Здесь магические воздействия вернулись обратно. Высший суд по высшему суду, по высшей справедливости. Ваш враг обнулен. Вот, и находится в клетке у дьявола. С кем он работал, с кем он там на вас магичил. Здесь уже сам дьявол пришел и посадил в клеточку и говорит: сиди и думай, что ты творила. Здесь чистка прошла замечательно. Вы все отзеркалили. Все, ребят, все. Я очень за вас рада, потому что чистка прошла просто на ура. Там уже сам дьявол пришел и посадил вашу вражину в клеточку. Вот так, все, больше сказать здесь я ничего не могу, потому что здесь уже карта закрыта, информация закрыта, больше ничего смотреть нельзя. Но я на другой колоде просто хотела посмотреть глубже, да, ну вы увидели, что ваш враг сидит у дьявола в клетке, поэтому там все обнулено, там трансформация, и из клетки уже ей или ему не выйти. Кто ваш враг, вы услышали. Я вас поздравляю, потому что чистка прошла замечательно. Вы все отзеркалили и отправили туда, откуда это пришло. Кто это принес, тот и забрал. Все по высшему суду, по высшей справедливости. Вот такая информация для вас по второму варианту, кто загадал второй вариант. Стучит, гремит, а бумеранг врагу уже прилетел. Ваш враг у дьявола в клеточке уже сидит и сходит потихонечку с ума. Там с головой, там сумасшествие какое-то, знаете. Третий вариант – желтый камень. Давайте посмотрим вашу ситуацию. Так, ну здесь тоже вышел иерофант высшей силы. Здесь тоже ваш враг уже получил бумеранг. Так, здесь какой-то у вас был, какая-то была магия на крови. Идет такая мне информация, может быть, даже родственники на вас магичили, перекрывали вам планы, желания, мечты, воздействие было на ваше здоровье, оморочки были, привязки, присушки были. На крови, может быть, тоже, опять же, бывшие ваши партнеры. У девушек мужчины, у мужчин женщины. Это могут быть также и родственники, кровные, которые лезли в ваши отношения, в вашу семью, в вашу любовь, как третьи лица. Это и сестры, и братья, и свекрови, и так далее. Потому что здесь кровные. Кровные это могут быть и энергетически, вы уже как родственные связи, да, имеете, это бывшие мужья, бывшие жены. И кровные родственники, которые воровали вашу удачу, успех, процветание. Магическое воздействие было постоянно на полную луну, на новую луну. Здесь постоянно была магия. Даже проиграется у кого-то 3 года, у кого-то 4 года. На вас шли постоянные магические воздействия. Вышел иерофант, который говорит, что ваш враг получил все свое зло обратно. Вот. И они уже тоже под высшим судом, потому что вышел сам иерофант. Долго вы здесь, конечно, боролись. Здесь привязки, присушки были, здесь были крадники на ваш финансовый канал, здесь тянули ваши ресурсы, у кого-то был мощнейший тоже отток энергии, просто отсасывали от вас всю энергию, силы, здоровье, удачу, успех, процветание. Да, здесь любовь, отношения, и третьи лица лезли в ваши отношения. Да, здесь воровали ваши деньги, здесь шли разрушения, здесь шли магические воздействия на разрушение любви, отношений, семьи. Здесь пытались разрушить семью. Но ваши враги уже то, что я и сказала, под высшим судом. Да, здесь воровали ваше солнышко. Здесь воровали ваше солнце, воровали вашу счастливую судьбу. Даже проиграется у кого-то, пытались вашу судьбу забрать себе. Вы понимаете, какие чокнутые вообще, безмозглые вот эти
существа, которые на вас магичили. Здесь пытались забрать вашу судьбу, ваше солнце, вашу энергию, ваши силы. Все, что ваши, хотели забрать себе, понимаете? Потому что вы сами по себе солнечный человек, добрый человек, любящий человек. Вы умеете любить, вы умеете нести любовь в этот мир. Но здесь третьи лица, здесь родственники, здесь родственнички, девочки. Даже проиграется у кого-то, что может быть дети от прошлого брака вашего мужа, который есть у вас сейчас. Идет такая мне информация. Ребят, под себя тоже подстраивайте. Здесь категорически были против вашей счастливой семьи, а вы здесь друг друга любите, здесь взаимная любовь, взаимные чувства. Но вы здесь победили, вы победили, вам помогли в этом высшие силы, духи рода тоже за вами стоят, защищают, оберегают и помогали вам бороться с этими вражинами, которые пытались разрушить любовь, божественную любовь и семью, которая создана Богом, дана Богом, потому что здесь пара по божественной любви вы встретились. Здесь пытались разрушить вашу семейную идиллию, любовь, счастье. Здесь было воздействие и на вас, и на мужа, и на ваших деток. У кого-то детки могли болеть резко, какие-то болезни вообще непонятно откуда. Здесь перекрывали ваш финансовый канал, здесь были присоски к вашему финансовому каналу, привязки лепили, ужас, девочки, здесь какие-то монстры. Здесь какие-то монстры. Так, идет такая мне еще информация, что здесь магия могла быть вуду. Куколок здесь крутили, вот, и на куколок здесь втыкали и иголочки, и все, что хотите здесь. Работа была с куклами вуду. Так, все. Высшие силы говорят, остановись, достаточно, ты уже сказала, тайна заговоренная. Карта заговоренная, все достаточно. Так, бумеранг вашему врагу. Сейчас у вашего врага идут разрушения в жизни. Сейчас у вашего врага идут разрушения в любви. У кого семья из ваших врагов, там все рушится. Финансовый канал рушится. Любовь, отношения рушится. У кого семья, семья рушится. Вот, большие проблемы там с деньгами сейчас, ссоры, скандалы, девятка мечей. Дороги все закрыты, ваши враги находятся сейчас в тупике. Бумеранг здесь, высший суд. Вышла карта Иерофант, высший суд. Вот какой бумеранг вашим врагам. Они же сами попали в свою клеточку, понимаете? Долго они здесь боролись, очень долго старались, по ночам не спали, по кладбищам бегали, там и с бесами, и с демонами, и с сущностями, там и ужас какой. Вот здесь сами попали в свою же клеточку, сами же они себя загнали вот эту восьмерку мечей. Потому что на вашей стороне духи рода, на вашей стороне высшие силы, потому что вы светлый человек, вы солнышко, понимаете, вы никому ничего плохого не делали. Здесь магию лепили на вас, а вы просто чистились. Я здесь не вижу с вашей стороны магических воздействий, не вижу. Здесь магию лепили на вас, а вы просто проводили чистки огнем, отжиги, отливки, со стихиями работали, с водой работали, понимаете, обращались к высшим силам, к духам рода. Вы просто проводили чистки. Поэтому здесь вашему врагу бумеранг. Стучит, гремит бумеранг врагу, он уже прилетел, здесь высший суд, все по высшему суду, по высшей справедливости. Здесь ваши враги сами же попали в свою клеточку. Поэтому здесь все по высшему суду будет сейчас и по справедливости. Вот так вот. Третий вариант, высший суд у вашего врага. Вот такой бумеранг. Там сейчас высшие силы расскажут, что они делали не так, и они сейчас прочувствуют. Ваши враги, получив бумеранг от высших сил по высшей справедливости, прочувствуют все то, что чувствовали вы.
все то, что проходили вы, всю боль душевную, моральную, физическую, они сейчас прочувствуют это все в стократном размере. Потому что здесь уже высший суд и все по высшей справедливости. Вот такая информация для вас, дорогие мои девушки, ребята, кто загадал третий вариант. Здесь получат по высшему суду, по высшей справедливости. Я же говорю, что прочувствуют все, что вот вы прочувствовали, да, когда они на вас лепили магию, и на кладбище там бегали по кладбищам, вот, магичили на вас. Здесь все это прочувствуется. Не считаю, ждет их до конца их дней. Ну, им уже очень тяжело. Понимаете? Им уже очень тяжело. Дороги у них закрыты. Выхода нету, они сейчас находятся в своем же лабиринте, в своей же клетке, которую для вас пытались построить, понимаете, своей магией. Они вас пытались загнать в эту клетку, но они сами же и попали в нее. За магические воздействия здесь и рассорки лепили, и опои, и окормы, и оморочки. Это сейчас все у них происходит в семье, там в доме, рассорки, остуды. Ой, девочки мои дорогие. Здесь, понимаете как, здесь все, что они делали вам, сейчас они попали же вот в это. Они вам здесь пытались создать вонючее болото, но они сами сейчас оказались в этом вонючем болоте. Они сами попали в свою же клетку. Сидят в страхах, панические атаки, депрессивное состояние, заливаются алкоголем, алкоголизм, там, привязки, рассорки, как собаки там грызутся, ссорятся. Здесь семья, здесь у кого-то проиграется, это ваши или бывшие, или ваши родственнички, которые лезли в ваши отношения. Они сейчас уже сидят в вонючем, гниющем болоте, вот в страхах, боятся своей тени, заливаются алкоголем, и они под высшим судом. Они под высшим судом. И здесь выхода нету. Нету. Все их интриги, обманы, коварство, предательство, измены вернулись им обратно. Все магические воздействия бумеранг. Они сейчас живут как на вулкане. И это только начало, девочки и ребята. Вот так. То, что желали вам, то, что делали вам, высшие силы им вернули все обратно. И все по справедливости, по высшему суду, потому что я всегда говорю, что высшего суда никто не отменял, и бумерангов тоже. То, что люди несут в этот мир, то они получают обратно. Запомните это, и это истина. Это истина. Никто еще не убежал от наказания за магию. Прошу прощения. Никто еще не убежал от наказания за магию. Никто, ребят, ну никто. Потому что есть высшая справедливость, есть высший суд и есть бумеранги, которые отправляют высшие силы, чтобы враги прочувствовали всю ту боль, все те страдания, которые проходили вы. Потери, разочарования, разрушения. Они прочувствуют здесь все в стократном размере. Вот такая информация для вас сегодня. Стучит, гремит, бумеранг врагу летит. Да, уже летит, у кого-то уже прилетел, и ваши враги уже находятся под высшим судом, под высшей справедливостью. Принимайте информацию во благо. Благодарю высшие силы за информацию, потоки, которую мы получали для моих дорогих девушек, ребят, мужчин, девушек. Благодарю вас. Не забывайте подписываться на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Благодарю вас за энергообмен. Желаю вам всем хорошего дня, хорошего настроения. Еще продолжаются новогодние праздники. Отдыхайте, живите, радуйтесь, наслаждайтесь жизнью и думайте о хорошем. А враги ваши уже получили по справедливости.
Как всегда, была с вами с любовью ваша Любовь. До новых встреч на моем канале. Таро мне это нравится. Любовь, мира вам и добра и Божьей благодати. Будьте счастливы, берегите друг друга и помните, кто вы. А вы дети Божьи, и вы достойны счастливой жизни. Только так, только так. И так будет. До новых встреч. До свидания. Бай-бай.